그런데 오늘 우리는 특별한 경우를 봅니다. Но сегодня мы видим особый случай. 자신의 죄를 인간의 힘으로 스스로 극복할 수 있는 것 같이 보이는 사람들이 있습니다. Есть люди, как будто бы кажется, что свои грехи они могут разрешить человеческими методами. 오늘 본문에 나오는 레갑 족속입니다. И в сегодняшнем тексте мы видим сынов Рехавовых. 하나님께서 예레미야에게 레갑 족속을 하나님의 성전으로 불러다가 포도주를 마시게 합니다. Бог говорит Еремии призвать сынов Рехавовых и дать им пить вина, призвав их в Божий храм. 그런데 그들은 포도주를 단호하게 거절합니다. Но они очень серьезно отказываются пить вино. 그 이유가 6절, 7절에서 말씀하고 있습니다. И вот эта причина, она говорит в 6 и 7 стихе. 그들이 가로되 우리는 포도주를 마시지 아니하겠노라. 레갑의 아들 우리 선조 요나답이 우리에게 명하여 이르기를 너희와 너희 자손은 영영이 포도주를 마시지 말며. Но они сказали: мы вина не пьем, потому что Ионадав, сын Рехавова, отец наш, дал нам заповедь, сказав: не пейте вина ни вы, ни дети ваши вовеки. 집도 짓지 말며 파종도 하지 말며 포도원도 재배치 말며 두지도 말고 너희 평생에 장막에 거처하라. 그리하면 너희 우거하는 땅에서 너희 생명이 길리라. И домов не стройте, и семян не сейте, и виноградников не разводите, и не имейте их, но живите в шатрах во все дни жизни вашей, чтобы вам долгое время прожить на той земле, где вы странниками. 레갑 족속이 예레미야의 포도주를 단호하게 거절했던 이유는 Причина, почему сыны Рехавовы, они очень резко и серьезно отказали Еремии пить вино, 선조 요나답이 그렇게 명령했기 때문이었습니다. потому что их отец Ионадав дал такое повеление. 그들의 선조 요나답은 250년 전의 조상이었습니다. Их отец, праотец, их предок Ионадав жил 250 лет назад. 즉 예레미야의 포도주를 거절한 레갑 족속은 250년 전에 레갑의 아들 요나답의 명령을 지키기 위함이었습니다. То есть сыны Рехавовы, которые отказались пить вино от Еремии, это только те сыны Рехавы, которые в течение 250 лет соблюдали повеление своего отца Ионадава. 이들이 250년 동안 그대로 순종하고 있었던 것입니다. Они в течение 250 лет проявляли это послушание. 여기서 레갑 족속의 이야기가 나오는 것은 И здесь, когда говорится о сынов Рехавовых, 물론 하나님께서 이스라엘의 죄악을 강조하기 위함이었습니다. конечно, Бог хотел показать грехи Израиля, подчеркнуть их. 레갑 족속은 250년 전에 조상의 명령도 그렇게 순종하는데 Для сынов Рехавовых было так важно это повеление их отца, которое длилось уже 250 лет. 유대는 끝까지 하나님의 말씀을 듣지도 않고 순종하지 않았다고 한탄하시면서 그들의 죄를 정죄하신 것입니다. Но Иудея, они не слушали Божьих слов. Они не проявляли послушания, и поэтому Бог сетовал и сожалел о них. 그 말씀이 14절 말씀입니다. И об этом говорит 14 стих. 레갑의 아들 요나답이 그 자손에게 포도주를 마시지 말라 한 그 명령은 실행되도다. 그들은 그 선조의 명령을 순종하여 오늘까지 마시지 아니하거늘 내가 너희에게 말하고 부지런히 말하여도 너희는 나를 듣지 아니하도다. Слова Ионадава, сына Рехавова, который завещал сыновьям своим не пить вина, выполняются, и они не пьют до сего дня, потому что слушаются завещания отца своего. А я непрестанно говорил вам, говорил с раннего утра, и вы не послушались меня. 사람의 명령은 실행되고 있는데 И человеческое повеление, они исполняются, 하나님의 명령은 실행되지 않는 것입니다. но Божье повеление не исполняется. 이 본문은 하나님의 말씀을 순종하지 않는 이스라엘 죄를 강조하시기 위한 말씀이죠. И этот текст, он подчеркивает, что израильский народ был не послушен повелениям Бога. 그렇지만 저는 이스라엘보다도 레갑 족속이 더 이해하기 힘듭니다. Но, хотя это так, но для меня труднее понять, чем Израиль, это сынов Рехавовых. 하나님의 말씀을 지키지 않는
이스라엘 죄는 좀 이해할 수 있습니다. Можно понять грех Израиля, который не выполняет слов Божьих. 그런데 250년 동안 자기 조상의 명령을 끝까지 지키는 레갑 족속은 참 이해하기가 힘듭니다. Но трудно понять сынов Рехавов, которые в течение 250 лет выполняют завещание своего отца Ионадава. 이들도 이스라엘과 같이 우리와 같이 마음이 부패한 사람인데 Они же тоже, как и мы, как Израиль. Это человеческое сердце у них тоже испорчено. 어떻게 그렇게 조상의 명령을 지킬 수 있는지요? Как они могли так выполнять повеление своего отца? 그래서 저는 이 레갑 족속이 하나님의 말씀을 순종하지 못하는 저와 여러분, 우리 교회들에게 너무나 귀한 모델이 된다고 생각합니다. И я думаю, что сыны Рехавы являются для нас очень хорошим примером, для каждого из нас и также для церкви, которая не может быть послушным Слову Божьему. 그래서 어떻게 레갑 족속이 250년 동안 선조의 명령을 그렇게 지킬 수 있었는지를 알기를 원합니다. Поэтому хочу узнать, как в течение 250 лет сыны Рехавовы могли выполнять завещание своего отца Ионадава. 먼저 요나답이 자기 후손들에게 왜 그렇게 명령했는지가 궁금합니다. Во-первых, интересно, почему Ионадав дал такое повеление своим сынам, своим потомкам. 포도주로 영영히 마시지 말고 Не пить вина вовеки, 집도 짓지 말고 не строить дома, 파종도 하지 말고 не сеять, 포도원도 재배치 말고 не разводить виноградник 또 두지도 말고 и не оставлять 그리고 их, 평생에 장막에 거처라. и жить вечно в шатрах. 그러면은 세상에서 살아가는 것이 얼마나 힘들겠습니까? И тогда как тяжело жить в мире. 자기 자손들에게 그렇게 명령한 것은 마치 그들에게 후손들에게 큰 고통을 안겨주는 것과 같습니다. Оно похоже на то, когда такое повеление дается своим потомкам, как будто на них возлагают большие страдания. 왜 이런 명령을 했을까요? Почему дал такое повеление? 레갑 족속 선조 그 요나답은 북이스라엘의 가장 악한 아합 왕 시대에 살았던 사람이었습니다. Ионадав, отец сынов Рехавовых, жил в Южной Иудее во времена царя Ахава, который был самым злым. 당시 아합은 바알을 철저히 숭배했던 왕이었습니다. На то время Ахав, он очень сильно поклонялся Богу Ваалу. 이스라엘이 가장 타락한 시기였죠. Это время самого большего падения, грехопадения Израиля. 그때 바알의 종교는 모든 민족들이 섬기던 종교였습니다. И тогда поклонение Ваалу было поклонением всех народов, 바알은 농사의 신이었기 때문입니다. потому что Ваал был богом земледелия. 그래야 바알을 잘 섬겨야 농사가 잘 된다는 것이죠. И если хорошо будешь служить Ваалу, тогда будет хороший урожай. 그런데 그 종교를 보면은 참으로 우습습니다. Но если посмотреть, во что они верили, то очень смешно. 바알은 하늘에 있는 남자의 신이고 Ваал был небесным богом, мужским богом. 그 바알의 여신이 있는데 И есть вот у него как бы такая сторона, то, что он является мужеским богом мужеского состояния. 그 아스타로스의 땅의 여신이었습니다. И есть еще бог, это богиня Астарта, которая живет на земле. 이 두 신이 동침을 해야 비가 와서 농사가 잘 된다고 가르쳤던 것입니다. И учили так, что нужно было, что эти два бога, они должны спать вместе, и тогда только пойдет дождь. 그래서 이 두 신이 동침을 하도록 하기 위해서 사람들이 음란한 행위로 제사를 지냅니다. И чтобы эти два бога могли спать вместе, человек, он должен был совершать жертвоприношение в очень развращенном, непристойном виде. 사람들의 그 음란한 행위로 제사를 지내면은 И когда люди приносили такое непристойное, развращенное жертвоприношение, 바알과 아스타롯이 마음이 감동하여서 동침한다는 것입니다. это впечатляло Ваала и Астарту, и тогда они спали вместе. 이게 바알의 종교였습니다. Это была вера Ваала.
그래서 사람이 음란한 행위로 할 때 사용되었던 것이 포도주였습니다. И вот чтобы человек стал непристойным или развращенным, нужно было пить вино. 참 얼마나 악한 제사였습니까? Насколько это было злое жертвоприношение, 얼마나 음란한 제사였습니까? насколько это было непристойное жертвоприношение. 가나안에 정착했던 이스라엘도 농사를 위해서 자연히 바알을 숭배했던 것입니다. И Израиль, который жил в Ханаане, для того, чтобы был урожай, они, конечно, поклонялись Ваалу. 즉 생업을 위해서 바알을 숭배한 것이죠. Для того, чтобы жить, они поклонялись Ваалу. 레갑의 아들 요나단은 이러한 바알의 제사에 대해서 분개했습니다. И Ионадав, отец сынов Рехавовых, его возмущало такое поклонение Ваалу. 그래서 그는 예후를 도와서 바알을 숭배하는 자들을 모두 멸하는데 큰 역할을 하게 됩니다. И он поэтому вместе с Иуем сыграл большую роль, когда они убили всех, кто поклонялся Ваалу. 그 내용이 열왕기하 10장에 나옵니다. И вот это содержание написано в 4 царств 10 главе. 요나답은 바알의 종교에 더럽고 음란하고 사악함을 알았기 때문에 И так как Ионадав знал, насколько это злое, это какое развращенное, извращенное поклонение Ваалу, 그 제사에 사용되었던 포도주를 자기 후손들에게 평생 마시지 말라고 명령했던 것입니다. поэтому, когда во время этого приношения использовалось вино, Ионадав повелел во всей жизни своим сынам не пить вина. 그리고 집을 짓고 파종하고 포도원을 재배하는 정착민은 바알 종교에 쉽게 빠진다는 것을 잘 알았던 것입니다. И он хорошо знал, если строить дома, разводить сады, разводить виноградники и оставаться жить на этой земле обитателями, то очень легко поклоняться Богу Ваала. 차라리 힘들지만은 바알을 숭배할 바에는 농사를 짓지 않고 장막에 거하면서 이 세상에 안주하지 않는 유목민으로 사는 것이 훨씬 축복된 삶이라는 것을 잘 알았던 것입니다. И он хорошо знал, конечно, трудно жить на этой земле, жить в домах этих, но чем поклоняться Ваалу, лучше жить кочевником, живя в очень трудных условиях. 그래서 후손들에게 그렇게 명령했던 것이죠. Поэтому дал такое повеление своим сыновьям, своим потомкам. 베드로도 성도의 정체성에 대해서 명확하게 말했습니다. И Петр тоже очень ясно говорит о сущности верующего человека. 베드로전서 2장 11절에 성도들을 나그네와 행인으로서 규정했던 것입니다. И в 1 Петра 2:11 он говорит о том, что верующие на этой земле – это пришельцы и странники. Он так описал о них. 이 말씀이 레갑의 족속의 선조 요나답이 포도주를 먹지 말고 집을 짓지 말고 파종하지 말고 포도원을 재배치 말며 두지도 말고 너희 평생에 장막에 거처하라는 의미인 것입니다. И это и означает, когда Ионадав говорит своим сыновьям, своим потомкам, чтобы они не строили дома, не сеяли, не разводили виноградников и не жили в домах, а жили только как кочевники в шатрах. 저와 여러분은 이 세상의 나그네입니다. Мы с вами, мы здесь пришельцы и странники на этой земле. 그런데 우리는 아무런 생각 없이 이 세상 정착민으로 살아가고 있지 않습니까? Но мы ни о чем не задумываясь, живем как жители этой земли. 참 이 세상은 마치 바알에게 제사하는 장소 같습니다. Этот мир, он похож на то место, где поклоняется Ваалу. 그 가운데서 우리가 살아가고 있는 것이죠. И мы живем посреди всего этого. 그러니 우리 신앙생활에 문제가 생길 수밖에 없는 것입니다. Поэтому в нашей христианской жизни возникают проблемы. 그런데 문제는 우리는 이 세상에서 벗어날 수 없다는 점입니다. Но проблема в том, что нам никуда не деться от этого мира. 그렇다고 해서 집을 버리고 세상의 직장을 버리고 유목민으로서 생활할 수 없는 것입니다. Но мы же не можем оставить свои дома, оставив свою работу и жить в этом мире как кочевники. 그러면 우리는 어떻게 해야 합니까?
тогда как мы должны поступать? 아무리 요나답의 엄중한 명령이 있다 하더라도 Даже если есть очень строгое повеление Ионадава, 250년이 지난 후에도 어떻게 그 후손들은 그 명령을 계속 순종할 수 있었을까요? прошло уже 250 лет, как же его сыновья могли выполнять его повеление? 이 질문은 오늘날 이 세상을 살아가는 우리들에게, 성도들에게 너무나 중요한 질문입니다. И этот вопрос очень важен для нас, верующих, которые живем на этой земле. 왜냐하면 우리는 유대인들과 같이 하나님의 말씀을 순종하는데 늘 실패하기 때문입니다. Потому что мы, как иудейский народ, мы постоянно совершаем ошибки в послушании Слову Божьему. 아쉽게도 본문에서는 직접적으로 그 이유를 우리에게 말씀해 주지 않습니다. И, к сожалению, вот нам не говорится точная причина этого в Писании. 그렇지만 레갑 족속의 말에서 그 답을 엿볼 수가 있습니다. Но этот ответ можем найти в словах сынов Рифау. 35장에 많이 사용되는 단어들이 있습니다. Есть слова, которые часто используются в 35 главе. 그 단어는 가족과 관련된 단어입니다. И эти все слова, они связаны с семьей. 자손, 선조들의 단어가 자주 표현되고 있습니다. Очень часто говорится отцы, сыновья. 레갑 족속은 철저히 가족 중심으로 명령을 지켰던 것입니다. И сыновья Рехавовы, они исполняли повеления семьями. 부모의 삶은 반드시 자녀들에게 큰 영향력을 미칩니다. Жизнь родителей, она естественным образом оказывает большое влияние на жизнь детей. 부모의 경건한 삶에서 좋은 자녀들이 나오는 법이지요. Конечно, в благочестивой жизни родителей происходят очень хорошие дети. 그러므로 선조와 부모의 삶이 레갑 족속들이 250년 동안 부모의 명령을 지킬 수 있었던 큰 원동력이 되었던 것입니다. Поэтому жизнь родителей, жизнь отцов, оно было хорошей движущей силой для сынов Рехавовых, которые в течение 250 лет соблюдали повеление своего отца. 8절 말씀에 우리가 레갑의 아들 우리 선조 요나답의 우리에게 명한 모든 말을 순종하여 우리와 우리 아내와 자녀가 평생의 포도주를 마시지 아니하며 8 стих. «И мы послушались голоса Ионадава, сына Рехаува, отца нашего, во всем, что он завещал нам, чтобы не пить вина во все дни наши, мы и жены наши, и сыновья наши, и дочери наши». 레갑 족속의 아내와 자녀들 모두 선조 요나답의 명령을 순종했다고 합니다. Сыны Рехавовы, и жены, и сыновья, и дочери все исполняли повеление своего отца Ионадава. 부모가 먼저 그 명령을 지켰고 Сначала соблюдали это повеление родителей, 자녀들은 그 본을 보면서 자랐던 것입니다. а дети, они видели пример и росли в этом примере. 그리고 자녀들은 왜 그렇게 살아야 하는지 질문했을 것입니다. И, конечно, дети задавали вопрос, почему нужно было жить так. 그래서 부모들은 바알의 종교, 이 세상이 얼마나 악하고 위험한가를 열심히 하나님의 말씀으로 가르쳤을 것입니다. И через Слово Божье родители, они усердно обучали своих детей, почему вера в Ваала или этот мир, насколько он зол и насколько он опасен. 레갑 족속들도 이스라엘과 똑같은 타락한 인간들입니다. Сыновья Рехавы, так же, как и израильтяне, все тоже грешники. 그러나 선조의 명령을 지킬 수 있었던 것은 Но почему они могли выполнять повеление их отца? 바로 가정의 힘이었습니다. Это была сила семьи. 그것이 이스라엘 유대와의 차이였습니다. И в этом была разница Израиля и Иудеи. 이스라엘 왕들의 가정을 보십시오. Посмотрите на семьи царей израильских. 아내와 자녀들이 함께 하나님을 섬기지 않았던 것을 우리는 알 수 있습니다. Мы можем видеть то, что жены и дети вместе не поклонялись Богу. 히스기야는 참으로 어려운 왕이었습니다. Езекия был очень хорошим, благоугодным Богу человеком, царем. 그러나 그의 아들 므낫세는 가장 악한 왕 중에 하나였습니다. Но его сын Манасия, он был одним из самых злых царей. 요시야 왕도 어려운 왕이었습니다. Царь Иосия тоже был очень благочестивым 그러나 царем. 그의 아들은 모두 한결같이
악한 왕이었습니다. Но все его сыновья, все как один, были злыми царями. 그것이 이스라엘 왕들의 가정이었습니다. И это были семьи царей израильских. 왕의 가정이 그랬는데 백성들의 가정은 어떠했겠습니까? Если в семьях царей было, в семье царей творилось такое, что же было, что происходило в семьях простого народа? 그리고 레갑 족속은 철저히 하나님의 중심으로 살았습니다. И Бог занимал центральное место в жизни сыновей Рехавовых. 11절 말씀에 11 стих. 그러나 바벨론 왕 느부갓네살이 이 땅에 올라왔을 때에 우리가 말하기를 갈대아인의 군대와 수리아인의 군대가 두려운 적 예루살렘으로 가자 하고 우리가 예루살렘에 거하였노라. Когда же Навуходоносор, царь Вавилонский, пришел в землю сию, мы сказали: пойдем, уйдем в Иерусалим от войска халдеев и от войска амореев. И вот мы живем в Иерусалиме. 레갑 족속의 말입니다. Это слова сынов Рехавовых. 남유대가 바벨론에 멸망당할 때에 И в то время, когда Южная Иудея пала от Вавилона, 그들이 두려워서 예루살렘으로 왔다고 말씀하고 있습니다. говорится о том, что от страха, когда Вавилон окружил Южную Иудею, сыны Рехавовы пришли в Иерусалим. 지혜로운 자면은 Если это были бы мудрые люди, 가장 위험한 곳이 예루살렘인 것을 쉽게 알 수 있습니다. можно было очень легко знать о том, что самое опасное место – это Иерусалим. 왜냐하면 바벨론은 예루살렘을 정복하는 것입니다. Потому что Вавилон, он завоевывает Иерусалим. 그럼에도 불구하고 모든 가족들이 예루살렘으로 와서 살았다고 합니다. Но несмотря на все это, все семьи пришли в Иерусалим и жили там. 이는 이들이 얼마나 하나님을 경외하는 자인지를 알 수 있게 해줍니다. И это показывает о том, насколько они почитали Бога. 왜냐하면 예루살렘에는 하나님의 성전이 있기 때문이고 Потому что в Иерусалиме находился Иерусалимский Божий храм. 그리고 하나님의 성전이 있는 그곳이 가장 안전하다고 믿었기 И 때문이었습니다. верили в то, что там, где находится Божий храм, это самое надежное место. 하나님의 경외하는 가정이었습니다. Семья, которая почитала Бога. 여러분, 우리에게 하나님께서 두 가지 큰 선물을 주셨습니다. Возлюбленные, Бог дал нам очень два больших подарка. 하나는 교회이고 Одна церковь, 또 하나는 가정입니다. а еще одна – это семья. 여러분, 우리의 가정은 교회를 통해서 하나님의 축복을 받습니다. Наши семьи через церковь получают Божье благословение. 또 그리고 교회는 성도의 가정을 통해서 힘을 얻습니다. И еще церковь через семьи верующих обретает силу. 가정은 우리가 하나님의 말씀을 지키도록 하는 힘의 원천이 되는 곳입니다. И семья для нас является источником силы, чтобы мы могли выполнять Слово Божье. 레갑 족속을 통해서 하나님께서 우리에게 그것을 보여주시는 것입니다. И через сынов Рехавовых Бог показывает нам это. 여러분, 그래서 우리의 가정이 하나님을 경외하고 하나님께 예배하는 가정이 되어야 합니다. Поэтому наши семьи, они должны почитать Бога и поклоняться Ему. 가정에서 찬송이 끊어지지 않고 Чтобы в семьях не прекращались восхваления Богу. 예배가 있어야 하는 것입니다. И в семьях должно быть служение. 그래야만이 우리가 하나님의 말씀을 잘 순종할 수 있는 힘을 얻게 되는 것입니다. Тогда мы обретем силы, чтобы мы могли быть послушными Слову Божьему. 그리고 하나님께서 레갑 족속에게 주셨던 축복이 나의 가정에도 똑같이 임하게 되는 것입니다. И то благословение, которое Бог дал сынам Рехавовым, это же благословение придет и на мою семью. 19절 말씀에 Это 그러므로 19 стих. 나 만군의 여호와 이스라엘의 하나님이 이같이 말하노라 레갑의 아들 요나답에게서 내 앞에 설 사람이 영영이 끊어지지 아니하리라. Зато так говорит Господь Саваоф, Бог Израилев: не отнимется у Ионадава, сына Рехавова, муж, предстоящий пред лицом моим во все дни. 요나답에게서 내 앞에 설 사람이 영영이 끊어지지 아니한다는 것은 그의 모든 자손들이 하나님 앞에 서게 된다는 약속입니다.
Не отнимется у Ионадава, сына Рехавова, муж, предстоящий пред лицом моим во все дни. Это означает, что все его потомки получат благословение от Бога. 나만 믿는 것이 아니고 Не только, чтобы я один верил. 우리 가정이 예수님을 믿어야 합니다. Необходимо, чтобы моя семья, она верила в Бога, в 내가 Иисуса. 하나님의 말씀에 순종할 때 Когда я послушан Слову Божьему, 반드시 나의 가족도 구원에 이르게 되고 обязательно тогда спасется и моя семья. 그때 우리의 가정이 천국이 되는 것입니다. И тогда наша семья станет раем. 여러분, 우리 가정에 힘들 때가 많지 않습니까? У нас в наших семьях очень часто бывают трудности, братья и сестры. 집을 가지지 않은 레갑 족속의 삶이 얼마나 힘들었겠습니까? И какой была трудная жизнь сынов Рехавовых, у которых не было своего дома. 그래서 거룩한 성도의 가정은 너무 살기가 힘듭니다. Поэтому жить святой жизнью верующего очень трудно 그리고 семьями. 많은 문제들이 생기죠. И возникает очень много проблем. 그것은 사탄이 우리의 성도의 가정을 공격하기 때문입니다. Это потому, что сатана, он атакует семьи верующих. 그래서 이것을 우리는 꼭 기억하시고 Поэтому мы должны обязательно помнить об этом. 힘들 때마다 우리는 승리해야 합니다. И каждый раз, когда нам трудно, мы должны одерживать победу. 반드시 하나님께서 우리의 가정들이 이 어두운 세상에 하나님의 빛을 비추는 축복된 가정이 되게 하실 것입니다. Обязательно Бог сделает так, чтобы наши семьи будут в этом темном мире светиться светом, и Бог обязательно благословит нас на это. 성도의 가정은 예수 그리스도가 주인이십니다. Потому что Иисус Христос является Господом семьи верующих. 그래서 그분이 우리 가정에 늘 함께 하십니다. И Он всегда вместе с нами в наших семьях. 기도하겠습니다. Помолимся.